Майже летиш, відкрите вікно давно розбивається ніч, ламається час, тиха стріла вогонь, згасне свіча, і не бійся, любов, тебе береже тебе, не бійся, жити, світ для того, щоб любили. бета мы меряем сейчас количество Бт частиц на сантиметр квадратного минуты. Тысяча, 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 сейчас мы пробуем, это программа тут меньше, это программа тут до тысячи, это уже... Это уже Оп, зашкал. Все, меняем параметры. Четвертый набор блоков могут посетить далеко не все. Угу. Вот если взять статистику, то за последний год вы... Здесь вы пятый. Восьмой пробег, там еще четыре. Вообще это небезопасно для того. Это не так просто туда попасть, но поскольку ваша работа связана именно с этой тематикой вам на встречу, разрешили посетить этот блочный счет управления. Обычно он заканчивается посещением максимум еще 1 или еще 3. То есть вы должны оценить всю так, э, остроту момента и то мы пошли для того, чтобы сюда попали. Ну, поскольку вам это интересно, и это действительно поможет вам в ваших работ, по для других людей, людей, которые здесь не помогают. Каждый раз мы оцениваем и возможные риски, но и, возможные так сказать, положительные моменты, которые человек отвлекает из посещения того или иного. В общем, мы учитываем все нюансы и заключаем только в крайнем случае, когда это связано с определенными объективными причинами. Не по технической стороне, а скорее по эмоциональной стороне есть, Вы здесь в общем сложности сколько раз в год, конкретно в этом. Ой. Не считала, поскольку эм, до... Ю, Юра, наверное, тоже не помнит. По-моему, до 2003 года у нас был, была отдельная структура объекта угу. укрытия и была отдельная группа приема и сопровождения и делегации именно по объекту Крейпси. Поскольку я с открытием открытия связана, мы ну, будем считать последние три года. <связанная> так плотненько, поскольку э, станция объняла все под своей деды, и у нас стала одна общая группа приема с делегации. Ну, если я точно вспомню, мы ну, за эти три года... Ну, может, это... я здесь побывала, <связанная> причем, да, и с той, и с другой стороны, и это не всегда это было решено в рамках именно как бы объективной переписки и договоренности. Mm -hmm. Были проблемы, когда надо было действительно найти. Ну, я считаю, что всех, кто очень сильно хотел, мы всех сюда отвели, хотя есть проблемы, связанные с этим. Обычно мы запрещаем посещение, особенно больше, считая, управление на счета управления четвертого а вот еще один вопрос вот не далее, чем пару дней назад, и от Александра Сироты, главного редактора интернет-проекта каком было вот высказано или вернее мысль от него о том, что влияние малых радиации, в принципе, не изучено. А здесь я так В том-то все дело, что влияние и малых, и немалых радиации, оно как бы чреват определенные последствия, поскольку каждый организм индивидуален, то э, оценить это воздействие, в общем-то, довольно сложно. Опять. Есть люди, которым достаточно малых доз, и они получают развитие очень серьезных болезней. Mm -hmm. Есть люди, которые у нас получили до, 4, до 400 Б и до сих пор работают, и ну, конечно, чтобы не сгладить на здоровье, не жалуются. Поэтому как бы сказать однозначно, полезно это или не полезно, mm -hmm. я сказать не могу, но я, допустим, если брать меня, я не жалею, что я приехала сюда работать. Я не жалею, что я сюда работала столько лет. Не жалею, что я живу в Словодичи И ни ну, грамма не сожалею о том, что моя работа связана именно вот с этим направлением. Розбивається ніч, ламається час, ти васила вогонь, не збазне світча, і не піця любов тепер, гаража тебе. Не бізнеся в світ для того.